Всем привет! Лео у нас... Мы сейчас с Лео будем собираться на улицу. У меня Злата пришла уже со школы. Сейчас пойдем встречать Ангелиночку. Вот, это вот так вот потягушечки наши, Лео. Я уже припасла ему вещички, что мы оденем. Видео я слишком длинным не хочу делать. Ой, эти мои маленькие ножки. Вот так. Пойдем встречать Лину. Ну, у нас на улице снегопад. Не знаю, вот я еще сижу, вернее, сижу, думаю, как мы пойдем гулять. Либо на коляске, либо, может, на руках. Да, мой малыш? Так. Давай наденем другой чепчик. Вот такой вот наш чепчик оденем. Вот. Нет, может, не будем одевать. На улице так-то тепло. Плюс 1 градус. Ой, даже вот не знаю, как одевать на улицу, да? Оденем ползуночки теплые. Давай, скорехонько. Так, подождите, давай. Давай, малыш. Вот, давай уберем пеленочку. Вот так вот. Все эти вещички уберем ненужные в сторонку. И ползуночки оденем. Беленький. Да, вот так. У нас Лина, мы сегодня пойдем не до школы, мы пойдем до центра встречать ее. Так как у нас Лина с классом пошла в музей. Это, конечно, такая история. Учительница пишет в Вайбере, спрашивает, кто откуда детей будет забирать. Либо на продленку они уходят после музея, либо забирать из музея. И я пишу, я говорю, спрашиваю, где находится музей? Вот надо, я вот родилась вот в этой области, в Нижегородской, уже прожила все детство, как говорится, в этом городе. И я не знаю, где у нас в городе музей. Оказывается, он прям в центре, вот, прям возле нашей остановки. А я даже и не знала. Вот и такие истории у нас бывают. Ну, правильно, я живу сейчас уже 3 года здесь, как мы переехали. Жила до этого 18 лет в Москве, не Москва, а Подмосковье. Вот, поэтому я и не знаю, что у нас здесь творится, где у нас музеи, где у нас библиотеки. И как-то в подробности я не давалась и, ну, и не хотела, как бы, не надобно мне это было в музеи ходить, узнавать, где они. Вот. Но так вот получилось, то, что сказали забирать детей из музея. А где ж музей? Вот тогда я стала интересоваться, где ж наш музей, откуда забирать ребенка. Вот такая вот у нас небольшая история. Вот.
Потому что я... Так, Лео я не стала чепчик одевать, так как, потому что у нас комбинезончик и теплый капюшончик. И нас, надеюсь, не продует. Давай. Вот так вот, да? Наш малышок, вот сейчас комбинезончик возьму. Вот такой вот наш комбинезончик. Так-то мы утеплились. Давай с ножек начнем. Вот так вот. На улице, наверное, скорее всего, видео буду снимать под музыку, потому что очень, ну, очень сильный ветер. Реально, нереально будет, наверное, разговаривать на камеру. Будет ветер прям, ну, нехорошо, потому что я предыдущую прогулку снимала, вроде старалась, не было ветра разговаривать, а все равно видео качество уже не то. Вот. Вот такие вот мы лопатушечки. Такие мы махонькие. Да, Лео? Вот так вот. Надеюсь, мы не замерзнем. Все, пойдем мы гулять. Встретимся на улице. Вон Ангелина. Привет. Да, ты...